Всем привет! Сегодня я запускаю конкурс на аккаунт, который я нашел на общих аккаунтах. На этом аккаунте очень донатское все. Тут есть боевой пропуск. Первый уже пройден. На устройство на Жигу за 70 тысяч. На него есть эффект. Есть устройство на мол за 35 тысяч. Есть на рикошет еще тут стабилизация минус поле за 35 тысяч. Еще цвет аква и ядовитый. Так, уран на страйкер М2. И цвет синий на него. Гром М3. На М3, понимаете? М3. На майоре М3. Вот. И Легаси, пацаны. Легаси. Это просто красота. И тут у нас есть Hornet. XT. Диктатор XT. Все не XT. М2 в бикини. Дрон. Защита. Тоже офигенная. Привет. Огонь от ваги, краска флоу, биение сердец. Я солью аккаунт после 100 подписчиков и 100 лайков. Если наберется, я солью под видео. Он здесь сделал челленджи, тут припасов достаточно много. 4000 минок, батарея 275. Контейнеров нету, к сожалению, и помада. Достаточно прикольный аккаунт. Мне очень нравится. Все, пока.